Здравствуйте, вы смотрите программу «Моя планета», в студии Мария Шматкова. Сегодня у нас в гостях солисты мастерской голоса «Путеводная звезда» и руководитель Светлана Келина. Здравствуйте, Светлана. Здравствуйте, мальчишки и девчонки. Рады видеть вас в нашей студии. Светлана Васильевна, каким был этот год для вас? Этот год знаменателен, во-первых, тем, что нашему коллективу «Путеводная звезда», да, ребята, 5 лет. Пусть мы еще такие маленькие, но у нас уже, я могу сказать, что большие-большие успехи. Потому что многие дети от мала до велика были на разных конкурсах, всероссийских, международных. И я могу сказать прям вот по каждому почти нашему солисту, что они в этом году огромные-огромные молодцы. Очень много лауреатов. Если их перечислять, такие конкурсы, как «Звездный бум», потом «Волшебный мир искусств», «Страна Магнолия» в Сочи. И все детки в этом году, и группы, и ансамбли, и дуэты у нас лауреаты. Очень в этом году еще вы получили новый дом. Вы теперь находитесь в Одинцовском центре эстетического воспитания. Как восприняли? Насколько вам комфортно в этом доме жить, творить? Вы знаете, если сказать, что это центр эстетического воспитания, это действительно так. Потрясающая администрация, очень хороший, добрый директор, который нас всегда поддерживает. Детям очень нравится. У нас наконец-то есть хорошая сцена, да, ребята, мы занимаемся. Вот. Дети приходят с удовольствием, и наконец-то мы счастливы от того, что занимаемся творчеством. Удалось поставить не один концерт. С огромным аншлагом и успехом прошел концерт с участием ветеранов Великой Отечественной войны. Ну, очень приятно. С нами еще принимали партнеры наши. Это киношкола «Первый кадр». Ну, можно сказать, что очень концерт прошел на ура. И нам, да, аплодировали стоя. И даже были слезы на глазах. Это очень приятно, да, ребята? Я знаю, что после концерта ребята общались с ветеранами. Илья, вы общались после концерта с ветеранами. Вот что осталось у тебя в сердце, в душе? Насколько тебя тронул этот концерт, это общение? Самое главное, что хотелось бы сказать, что увидеть такое большое количество ветеранов в наши дни, это уже очень большое счастье, потому что тех людей, которые воевали за нашу Родину, которые выиграли эту войну, дали нам жизнь, их осталось очень мало, и повстречаться с ними – это огромное счастье и огромная честь. Конечно, были слезы, потому что это такая тема, которой никто не останется равнодушными. С каким чувством выходили на сцену? С чувством гордости, то, что наша страна великая помогла всей стране выиграть фашизм, победить в этой войне, чувство гордости за нашу страну. Когда общались с ветеранами, ветераны, на самом деле, они хоть и пережили такую войну очень страшную, они очень веселые все были, счастливые, но, конечно, некоторые номера были очень слезливые, очень много слез было, но... Трогательные, да, они трогательные. Благодарили так искренне наших ребят, что вот у детей у всех светили глаза, они понимали, что вот прям связь с поколениями были, что они говорят, ребята, наставления, да, или что ветераны давали, вот вспомни, что они говорили, говорят, берегите, дружите, любите, несите мир, да? Любите страну и Родину, Отечество. Защищайте ее, и все ветераны сказали нам, чтобы мы росли, развивались, у нас были новые успехи, и пожелали нам счастья. И мы тоже желали им счастья долгого, чтобы они еще дольше жили, радовали нас своими улыбками. Милана, каким был для тебя этот год, чем он запомнился? Этот год был очень насыщенный. На самом деле, за весь этот год мы много куда ездили, много где были, на разных конкурсах. К примеру, в этом году был юбилей батла голосов. Мы ездили их поздравлять, исполняли, тоже наши песни. На самом деле, там очень круто было. Большая сцена, много народу. Там даже были участники «Голоса» дети. Я на самом деле была в шоке. То, что они на нас смотрели, это уже какой-то такой... Обмен, да? Да, в общем, поразило меня это. Также мы ездили на конкурс «Звездный бум».
Тоже очень интересный конкурс, было очень приятно в нем поучаствовать. Вообще приятно участвовать в разных конкурсах, и неважно то, что займем мы какое-нибудь место, не займем, ведь главное участие. Вот. И несмотря на то, что, возможно, в каких-то моментах у нас были поражения, мы никогда не сдаемся, мы продолжаем идти, потому что мы все команда, мы все друг за друга держимся, и если кто-то, что-то, куда-то упадет, что-то случится, мы всегда друг друга поддержим и друг другу поможем. Милана, путеводной звезде всего лишь 5 лет. А сколько лет ты занимаешься в этой студии? И с чего началась твоя история? Как ты попала к Светлане Васильевне? На самом деле, до путеводной звезды я занималась не только индивидуальным классическим вокалом, и на самом деле мне как-то хотелось больше раскрепоститься, больше петь какие-то современные интересные песни, потому что классика, она, конечно, тоже красивая, но не настолько классная, скажем так, как эстрадное пение, поэтому я решила то, что лучше заниматься тем, что мне больше будет по душе и нравится. И меня пригласили, скажем так, попробовать к Светлане Васильевне Келлиной попасть. Я пришла, она меня послушала и взяла меня тоже к ребятам в команду, я этому очень рада. Я на самом деле, когда шла к Светлане Васильевне, я не ожидала, что я попаду в коллектив. Я думала, я буду заниматься индивидуально, но просто петь эстрадным вокалом заниматься. А меня Светлана Васильевна, в общем, скажем так... Переориентировала, да, переформатировала. Ну, я вообще Светлана за команду, за дружбу, за то, чтобы они же друг с другом, у них происходит вот это творческое общение. И это очень важно, когда в коллективе здоровый дух, когда не завидуют, а действительно помогает. Вот это моя цель – воспитать. То есть воспитание и образование – это неотъемлемая часть, они идут вместе. Вот для меня это педагогическая кредо. Вот. Арина, чем тебе запомнился этот год? Какие были для тебя самые яркие, самые интересные события, самые интересные выступления? Ну, во-первых, мы в этом году с группой попали на телевизионный проект «Поле чудес». Я преподаватель. Чего? Я учу деток. Вокалу. Вы училка? Училка, да. На самом деле я хотела поделиться своей интересной историей. Столько лет назад, значит, вот сейчас воспитанники мои будут выступать, дарить музыкальный привет. Я загадала желание на Новый год, когда была маленькой, хотела попасть сюда. И будучи вот сейчас здесь много-много лет, я здесь стою, вот мое желание исполнилось. Представляете? Верьте в чудеса! Нет, Вот. вы лукавите. Нет, я не Нет, лукавлю. вы не хотите Нет. при всех говорить, у вас было другое желание. Нет, я не лукавлю. У вас было другое желание. Наверное, вас обнять, да? Детей в студию! Подмигни мне ярким светом и волною помаши. Мы к тебе вернулись летом, ты от радости пляши. Море, солнце, милый край, мы приехали встречать. Море, солнце, милый край, мы приехали встречать. Было очень здорово. Меня смотрели друзья и родственники с разных городов, с Сахалина, с Чукотки. И они звонили и говорили: «Арина, как красиво ты поешь». Светлана Васильевна, Да. вообще ваша жизнь очень насыщенная, яркая, интересная и насыщена она не только концертами, да, вот именно участием в разных шоу-программах, в разных мероприятиях, то есть на разных абсолютно площадках. Как вам удается так быстро мобилизовать силы, так быстро перебрасывать детей с одной точки на другую и, в общем-то, быть, везде и всюду? Ну, Маш, спасибо, конечно, за такую оценку. На самом деле, я считаю, что когда человек любит свою работу, вот, и он ей горит, то у него, конечно, все получается. А так как я человек действительно очень мобильный, потому что год у меня насыщенный еще тем, что я
являюсь членом жюри различных международных, всероссийских конкурсах и даю мастер-классы вот, в городах Поволжья. Поэтому вот так получается, что могут в любой момент позвонить и сказать: Светлана Васильевна, вы вылетаете, вы там нам нужны. Поэтому часто детки остаются, ну, не одни, но, как говорится, они быстро мобилизуются, делают программу. Ну, то есть вот в таком режиме. Но я правильно Мы понимаю, что нон-стоп. дети занимаются в мастерской голоса не только вокалом? То есть они развиваются с разных направлений. Это и Направлениях. хореография, и Актерское театральное, актерское мастерство. Чему научилась за эти годы? Насколько хорошо ты сейчас поешь? Ну, мне на самом деле нравится, как я пою. Я была на конкурсе вот недавно «Волшебный мир искусств». Там я была в очень серьезной категории 12-15 лет, и я там заняла лауреата 3-й степени. Я очень довольна своим результатом. Что говорили тебе жюри? Был ли какой-то отклик? Может быть, какие-то рекомендации вам сказали, Светлана Васильевна? Ну, я могу вот сказать, что многие детки, вот, дай бог, потому что очень много выпускников моих, которые закончили высшее учебное заведение, и я могу ими гордиться. Да, и вот я знаю, что Арина тоже очень хочет поступать или в Гнесинскую академию. Сейчас она учится в школе при Гнесинке, и поэтому вот у нее яркая есть цель и желание, да, поступить на вокал. Мы прикладываем все усилия для этого, для того, чтобы, да, у кого есть такая цель и желание, ну, чтобы детки Что могли дает иметь. детям музыка? Что дает детям сцена? Что дает детям вот такая творческая жизнь в таком коллективе? Вы знаете, я могу вот на примере вот этого молодого человека рассказать. Артем Смирнов. Вот этот. Его любят все наши детки, да, ребят? Но когда он попал в наш коллектив, вы не представляете, его на ручках носят, его тискают. Ну, то есть это яркий пример того, что вот ребенок пришел вот с такими открытыми горящими глазами, он не знает, что происходит. А на примере остальных, когда дети звучат, то есть ребенок попадает в резонанс вот этой творческой, как бы вот этой вот энергии. И когда он стесняется. В общем, он стеснялся, вот так вот поворачивался, он не знал вообще, как себя вести. И уже вот за год он сделал такие результаты, дал нам, да, Артем, правда? Да. Он же на 2 конкурсах у нас лауреат, стал лауреатом на международных конкурсах. Вот он в Сочи съездил, еще здесь был тоже на конкурсе «Волшебный мир искусств». Я считаю, что музыка, творчество, не только вокал, вообще для меня, вот опять же говорю, это самое главное, вот, такая божественная энергия. Ну, хотелось бы, наверное, чтобы остальные тоже ребята включились в наш разговор и поделились своими успехами. Варя, давай с тебя. Этот год был для меня прекрасный. Я первый раз вышла на сцену сольно. Вот, у нас был новогодний. Были прекрасные песни, мы пели. Мы ездили в «Звездный бом», «Волшебный мир искусства». Мне больше понравился «Волшебный мир искусства». Я пою с дуэтом. Ее зовут Даша. Мы с ней познакомились в школе. Мы стали лауреатами 3-й степени. Это так неожиданно, такие были сильные дети. Просто победа. София, есть ли у тебя победы в этом году? На каких конкурсах ты побывала? Я была в городе Казань на международном конкурсе, и я заняла лауреат 3-й степени. Вообще там было довольно сложно. Путеводная звезда в этом году отмечает 5 лет. Илья, что бы ты пожелал всем своим друзьям, конечно же, вашему преподавателю Светлане Келиной? Я желаю всем ребятам успехов, новых побед и побольше счастья. Я хочу поздравить наш коллектив с 5-летием, с юбилеем. Я хочу пожелать побольше успехов, побольше новых и больших площадок. Мы вас поздравляем с юбилеем. Спасибо 5 огромное. лет – это еще самое начало, но вы за это время сделали огромный скачок, рывок вперед. Ваших детей знают, любят. И, как сказал Илья, я думаю, что для вас нет тех каналов, где бы вас не показывали, нет тех площадок, куда бы вас не приглашали. Я вам желаю, чтобы все это только приумножалось. Будем следить за вашими успехами, ну и, конечно, рассказывать нашим телезрителям. Придете к нам в гости? Да! Поздравляем вас с юбилеем. Вы смотрели программу «Моя планета». Верьте в себя, и у вас все обязательно получится. Пока!
не утешать. Если душа поет, разве можно молчать? Мы здесь, и вместе мы сильней, и есть у каждого мечта и цель. Путеводной звездой светит нам с тобой наша музыка. Все печали сотрет голосов полет наша музыка. Сердце не молчи, так пускай звучит, как звезда в ночи наша музыка. Сквозь миллион огней сцена зовет. Счастье в глазах людей наша песня зажжет. Мы здесь, и вместе мы сильней, и есть у каждого мечта и цель. Путеводной звездой светит нам с тобой наша музыка. Все печали сотрет голосов полет наша музыка. Сердце не молчи, так пускай звучит, как звезда в ночи наша музыка. И никто не сможет нам помешать, пока музыка будет звучать. Путеводной звездой светит нам с тобой наша музыка. Все печали сотрет голосов полет наша музыка. Сердце не молчи, так пускай звучит, как звезда в ночи наша музыка. Как звезда в ночи наша музыка.